Следующий пункт – это лечение кашля. Что важно? Первое – это увлажнение воздуха в помещении. У нас в целом в Москве в помещениях очень сухо. Увлажнить воздух мы можем с помощью увлажнителей. Также банальный, обычный бабушкин способ. Можно намочить тряпочки, положить тряпочки на батарейки, и в комнате тоже станет более влажно. Второй способ – это ингаляция через небулайзер с физраствором. Я за ингаляции, опять же, просто потому, что у нас везде очень сухо. И, конечно, ингаляции помогают увлажнить слизистые, помогают разжижить слизь в носу и разжижить мокроту, но при этом безопасно, да, в отличие от муколитиков.